Ребят, всем привет! Взял на замену ручки. Ни разу еще я такие не делал. Просто меняли, покупали ручки, а эти короткие. Не знаю, получится у меня, не получится сделать. Купил кусочек кожи. Говядинку вот такую. Не знаю, получится у меня, нет. Придется делать. Сейчас что-нибудь нахимичим. Ну что, вот получились вот такие брутальные ручки для настоящего мужика.